Всем привет! Это канал «Просто вкусно соленый». Предлагаю суп жюльен с грибами и курицей. Приготовить такой суп очень просто, и получится его целая кастрюлька. Мы возьмем и приправа. У меня лавровый лист и черный перец. В кастрюльку выкладываем картофель, туда же куриную грудку, я ее помыла. И так варим до готовности. В это время нарезаем шампиньоны. Можно нарезать тоненькими полосочками, тогда они будут очень сильно пускать сок. Мы будем нарезать крупными кубиками, видите? Тогда шампиньоны сохранят свою сочность. Вот посмотрите, какие примерно получаются кубики, видите? Уже начинает закипать. Сейчас мы пенку снимем. Добавляем черный перец горошком, потому что к грибам не каждая приправа подходит. Можно добавить еще лавровый лист. Берем листик и об листик вот так трем. Перевернули и с другой стороны еще потерли. Сразу аромат лаврового листа пошел. И считается, что таким образом мы активировали лавровый лист. Вот сейчас мы его можем бросать в суп. Варим до готовности. Можно прикрыть крышкой немного, чтобы выходил пар. Луковицы вы можете взять не обязательно 2, можете взять 1. Лук я нарезаю мелко. Видите, как мелко? Наливаем масло 1 столовую ложку. Огонь делаем побольше. У нас цель будет обжарить грибочки, а не тушить их, чтобы они пустили весь сок до последней капли. Сковородка уже разогрелась, выкладываем. Вот, смотрите, грибочки начинают уже уменьшаться. В шампиньоны мы сейчас не добавляли соль. Вы заметили? Это важно. Если мы сейчас добавим соль, шампиньоны пустят сок. А мы хотим, чтобы они сохранили свою сочность. Посмотрите, какая у нас сухая сковорода. Видите? И посмотрите, какие у нас крепенькие грибочки. Тарелочку. Наливаем еще 1 столовую ложку растительного масла. Выкладываем репчатый лук в ту же самую сковородку. Какие ароматы стоят на кухне. Как пахнут эти грибочки. Вы видите, какой из них дым еще идет. Они такие ароматные. Лучок стал пахнуть. Здесь у нас курочка. Это очень вкусно. Когда мы жарим лучок, огонь можно сделать поменьше. Сейчас мне надо проверить готовность картошечки. Вот я возьму ее и проткну. Вот я ее протыкаю, видите, как она разваливается? Все, готово. Сейчас мы будем заниматься картошечкой и курочкой, но вы следите за луком. Достаем куриную грудку. Куриную грудку мы поставим сейчас, пусть немного охладится. Мы займемся картофелем. Толчем толкушкой до образования картофельного пюре. Лучок уже готов. Выкладываем сюда шампиньоны. Видите? Совсем нету сока. Это замечательно. Весь сок и весь вкус сохранился в самих грибочках. Вливаем сливки. Оставляем на маленьком огоньке на 3 минутки, чтобы оно потушилось и чтобы сливки пропитались вот этим грибным и луковым ароматом, а грибочки чтобы пропитались сливками. Пока у нас есть 3 минутки, разберемся с курочкой. Снимаем у курочки шкурку. Отделяем куриное мясо от кости. И теперь нарезаем кубиками. Только курочку старайтесь нарезать более мелкими кубиками. Вы помните, шампиньоны у нас при жарке уменьшились. Вот теперь эту красоту можно посолить. Солим по вкусу, лучше не досолить. Видите, вот такая консистенция получается. Вот то, что надо.
Выкладываем курочку в бульон. Следом грибочки. Высоко не поднимаем, чтобы не брызгалось. Туда же картофельное пюре. Ломаем плавленый сырок. Просто берем, вот так ломаем. Теперь на маленьком огне вот так периодически помешиваем и провариваем наш жюльен еще 8 минут. Пока супчик доваривается, мы нарезаем укропчик. Обратите внимание, я взяла именно укроп. Ой, как пахнет укроп! Если вы хотите, чтобы укроп сохранил вот такой красивый зеленый цвет, добавляйте его в суп в самом конце, за 1 минуту до того, как вы выключите огонек. Такой густой питательный суп подавать можно без сметаны. Семья уплетает за обе щеки. Вот сколько тут всего. И укропчик тут есть, и куриное мяско, и грибочки. Какой густой бульон, посмотрите. Как это вкусно. Вкус сливочный, с шампиньонами. И курочка здесь очень помогает, потому что иначе было бы, совсем не калорийно. Шампиньоны вкус имеют шикарный, а курочка придает насыщенность. Какое удовольствие! Целая кастрюля жюльена, это же супер! Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии и нажимайте на колокольчик.